Ну, поехали. Тогда. Давайте мне уже куда-нибудь на юг, можно? Нет, это через что-то перебор какой-то. Ой, это еще хуже. Техас, это далеко. О, ну. Где-то так. Нормально. Калифорния. Все готово. Приятной поездки. Поехали, поехали. Поверните налево. Затем поверните направо. Поверните направо. Двигайтесь прямо. Переезде поезд сейчас пойдет. Молодец. Держитесь правее. Приехали. Конец пути. Как конец? Только самое начало. Конец. Вот эту давай мне. Приятной поездки. Так, где тут? Где-то там. Там, где-то там. Вон мой прицеп. Ты такие узкие ворота понастроил. Ну, поехали.
Разлетелась по зале убитых песен. Да мне нечего терять, мир так тесен. Дай-ка, брат, тебя погнали, как сдурели, это мы можем. А на небе встретят Сашка да Илья, хватит хлеба. А да 100 грамм без них нельзя, что нам плакать. Здесь не срам, чего страдать, рай не слякать. Вьюга наша благодать. Есть ли такие развязки? Такая развязка здесь, что просто ужас. Где-то еще есть похожая, огромная, жуткая совершенно. Как они тут строили? Чё-чё-чё, надо взвешиваться, да? Ну, давай. Ищу новый маршрут. Держитесь левее. Я получил эту роль, мне выпал.
Держитесь левее. Я уж лучше как-нибудь за рулем. Загнались. Ой, топливо заканчивается. Отлично. Куда же я смотрел-то, а? И заправка как раз тут. Так, ладно. Какую будет удобнее? Сюда? Ой, ё-моё. О, кстати. Вот здесь вот надо сфотографировать это. Все. И здесь какая-то... Точка. О, я так удачно. Спокойно. Давай сюда здесь заправимся. Потом съездим сюда. Вот, вот попетляем. А потом поедем вот через... Не-не-не-не-не-не. Вот так. И вот так. Почему? То есть такой тупой-то. А. Он сюда повернуть не может, что ли, прямо? Почему не может? Может же. О. Три. Здесь надо будет сфотографировать. Сфотографироваться надо будет. Вот. Поехали. Мост. Держитесь левее. Грянул майский гром, и веселье бурною пилящую волной. Затем окатило, эй, вставай-ка и попрыгай. Спасибо за это. Хоть до самого
Спасибо, Карл. Потекла ручьем прочь из домок солнечных, некошенным лугом, превратившись в пар, с ветром полетела к неизведанным мирам. Двигайтесь прямо. Десятку. Спасибо, Бог. 10 тысяч, надеюсь. Последнюю осень вы знали, последнюю осень.
большая, правда? Верфи Портленда. Осеннее солнце из-за облака. Вы больше не вспомните то, что здесь было, и пыльной травы не коснетесь рука. Уходят в последнюю осень поэты, их не вернуть, заколочены стан. Остались дожди и замерзшие лето, осталась любовь и ожившие камни в последнюю осень. Последнюю Что ж, лотерея. Лотерея, она и есть лотерея. Вон, 1000 очков прилетело. Гоголь пришел, здрасте. Спасибо. Надо еще где-то что-то сфотографировать. Что такое осень? Это небо, плачущее небо под ногами. В лужах разлетаются птицы с облака. Насколько я понимаю, Шевчук эту песню ненавидит лютой ненавистью. Сам написал, сам ненавидит. Очередной мост сейчас будем фотографировать. Хорошо.
Ну как, это самая, наверное, популярная песня была, по крайней мере, там в 90-е, когда в начале 2000-х. Вот. Смотрите, как его задалбали на концертах. На каждом концерте. И из каждого ларька, из каждой подворотни, из каждого окна она звучала. Ну да, вот она, он как, по-моему, он так и выразился, что меня угораздило написать одну народную песню. Так что я хотел там. Фото. Фотосъемка. Да-да-да. Мост, город Фримонт. Ну, такое себе. Мост, да и мост, да? Нет, ну песня-то хорошая, конечно. Он же ее не любит не потому, что она плохая. Не думаю, что она скажет, ой, плохая песня, нет, плохая. Ну, все, может, надо есть. Всем левее-левее, да? Сюда, что ли? Да. Затем поверните направо. Поверните направо. А чё я сюда еду? Подождите. А куда это я еду так? Странно. А зачем назад? Что за идиотизм? Ребята, а сюда... Дозвольте собі музичну насолоду без обмежень. Як удома, так і в дорозі. Во. Зі Spotify Premium ви можете завантажувати улюблені пісні та слухати їх офлайн із необмеженою кількістю пропусків і без реклами. Ви контролюватимете все. Щоб отримувати більше насолоди від музики, спробуйте один місяць преміум безкоштовно. Торкніться банера, щоб дізнатися більше. Ну, он же тоже живой человек, он ему же может что-то нравится или не нравится. Да. Даже свое. Бибер. Я Бибера я не знаю такого. Это точно. Сейчас он просто пил, ел, спал, тянулись серые дни. Не, ну как-то не так оно там проложился маршрут, как я хотел. Я вроде ехал. Куда показывали? Спасибо за фоллоу. Засадил голый Невский зеленой травой.
Так, чего? Держитесь левее, потом поверните направо. Или да мне послышалось? Блин, нет, мне не послышалось. Ё-моё, мне нихера не послышалось. Придурки, куда вы едете? Мне надо назад. А как я с этой... Не, никак я не развернусь. Надо было вон по той дороге съехать, по следующей. Ну, поедем в объезд как-то. Блин. Ну да, придется круг еще один сделать. Так я бы давил бы, тут же двойная сцепка, я же не смогу сдать назад по-человечески. Я бы там справа бы их объехал, вот там, по той полосе. Он уже не поедет назад, человек. Будет складываться гармошка и все. Это столько возни, что на полчаса. Проще объехать. Держитесь левее. Еще раз левее, да? Ладно. Совсем. Подожди, вот сейчас куда? Сюда, да? Я надеюсь. Вроде да. Сейчас вроде правильно. Можно, но если уже попался, там штраф сразу. Ну, я имею в виду в игре. Затем поверните направо. Не стреляй, воробьёк, не стреляй глубей, не стреляй просто так. А у жизни, наверное, еще хуже. Эй, малыш, не стреляй и не хвастай другим, что без промаха бьешь по мишеням живым. Ты все тиры залазил, народ удивлял. Спасибо. Стрелок, призы получал, бил с улыбкой, выиграли арену. Все? Ох. Что-то как-то быстро сегодня. Или же просто времени много. А, ну, уже 4 часа 20 минут идет стрим, ну да.
5000 долларов за нарушение, за превышение скорости сразу раз. Привет, Ал. Я могу, да, я могу позволить. Я богатый дальнобойщик. 5000 долларов для меня не деньги. Вообще. Давай, да. Хоть в игре есть деньги. Хоть в какой-нибудь игре есть деньги. Как правило, и в играх нет. Молодец. Но мне там тоже где-то подползает уже монетка близко. А, не, у меня одна. Я сразу трачу.
полицейская машина. Вот ее обгонять не надо. А то опять штраф будет. Она нам нравится. 55 это вообще 80. Ну да, вот и была. Вот тебе и монетка. Сколько надо на монетку? Прекрасная даль, поглотившая небо. Облака, как к любимой, прижались к земле. Где ты, я под простой, да не скошенной крышей? Прижимаясь к стене, где исчезли они, где еще одну жизнь одна смерть обвенчала. Пары вспышек огня, да в эти смутные дни. Крыло и упав между нами, так недолго любимый, разбило на объятья, как простое стекло. Простое стекло.
жить. Не допить не дает этот город уснуть и забыть те мечты, чью помаду не стер на щеке. В эту белую ночь твои люди шаги, как враги. Обнаженную ночь твоя медная речь, острый меч. Так, теперь он спать хочет. Ну, в принципе, нормально по времени, более или менее. Сколько там тебе еще жить? 2 часа. 2 часа. Ну, если сюда, например, то сколько будет? О! Отлично, 2 часа. Здесь ты и поспишь. Будьте внимательнее на дороге. А, конечно, будем. Обязательно.
каплі обело. Ах, ріка рука, поведи крилом. Я тону і мені в этих пустяках. Ты рюмка на столе, ты небо на руках. А помнишь эту песенку, что запевали детство мы в подъезде, да на лесенке стояли наши стороны, и свет окном разбавленный был нам милее солнышка, и ветерок отравленный глотали мы из горлышка. Белая река, капли облом. Ах, река рука, поведи крылом. Я тону и мне в этих пустяках. Ты рюмка на столе, ты небо на руках. Привет, Вала Музик. И к миру, где все поровну. Да, я знаю, я еду уже. Работаем над этим. Вычисление нового маршрута. Поверните. Ничего себе. А, ты тоже сюда? Ладно.
Держитесь левее, затем поверните налево. За рулем! Три века без сна! Поверните налево. Заливает наши сердца серым дождем. И кажется, все по нулям, кислород и бензин, и с кем-то она. Но все-таки знаю, ты не один. Что, так и будем ехать? У нас є підписка преміум на будь-який смак. Додавайте. Время стошли, прокисшего, год штормит.
толстой кожи, усыпанной пепельной перхотью звезд, стонет и пьет одноглазая рожа, широко скривится в затылке. Траурный митинг сегодня нас. Герои войны и труда, заколотили мы в рощу дубовую и закопали. Надо бы родить бабу новую, светлую, понятную, идейно-толковую, да грешную. Хлебнув политуры, взракетила дыбом антенны волос. Мне снится... Держитесь левее. Медный Петр добывает в стране купорос. Медный Петр добывает в стране купорос. Петр добывает в стране купорос. Плюс один, плюс два, почернела зима, расцветает январь, я звой небо. С юга ветер приполз, неспособный на бег, пожирает дохляк. Пересоленный снег, а за ним как чума. Весна, а за ним как чума. Весна, а за ним как чума. Весна, а за ним как чума. Задел. Я влюбился без памяти.
память сидит устала, а в руке ее пламя свечи. Ты такой хороший была. Посмотри на меня, не молчи. Крики чайки на белой стене, а кольцо под черной луной. Нарисуй что-нибудь на клей и шепни на прощанье рекой. Это все, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой. Это все, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой. Две мечты до печали стакан. Мы воскресну допили до дна. Я не знаю, зачем тебе дан. Правит мною дорога луна. И не плачь, если можешь, прости. Жизнь не сахар, и странно, как они едут. На мне чай, мне свою дорогу нести. До свидания, друг, и прощай. Это все, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой. Это все, что останется после меня. Я с собой.
полковник Васин приехал на фронт со своей молодой женой. Полковник Васин созвал свой полк и сказал им: пойдем домой. Мы ведем войну уже 70 лет, нас учили, что жизнь — это бой. Но по новым данным разведки мы воевали сами с собой. Сколько там еще осталось? Это все. Надо его где-нибудь, наверное, починить. Я видел генералов, они пьют и едят нашу смерть. Починить, починить. Дети сходят с ума от того, что им нечего больше хотеть. А земля лежит в ржавчине, церкви смешались с золой. И если мы хотим, чтобы было куда вернуться, время вернуться домой. Этот поезд в огне, и нам не на что больше жать. Этот поезд в огне, и нам некуда больше бежать. Эта земля была нашей, пока мы не увязли в борьбе. Она умрет, если будет ничьей, пора вернуть эту землю себе. Так, есть один бокс. Поздравляю. А кругом горят факелы, идет сбор всех погибших частей. И люди, стрелявшие в наших отцов, строят планы на наших детей. Нас рожали под звуки марша, и нас пугали тюрьмой. Но хватит ползать на брюхе, мы уже возвратились домой. Этот поезд в огне, и нам не на что больше жать. Этот поезд в огне, нам некуда больше бежать. Эта земля была нашей, пока мы не увязли в борьбе. Она умрет, если будет ничьей, пора вернуть эту землю себе. Этот поезд в огне, и нам не на что больше жать. Этот поезд в огне, и нам некуда больше бежать. Эта земля была нашей, пока второй. Мы не увязли в борьбе. Второй. Она умрет, если будет ничьей. Пора вернуть эту землю себе. И сейчас там еще один, да, по десятке, который. И все. Столько лет пели до седьмых петухов, пели, но боялись сказать. Государыня, ведь если ты хотела врагов, кто же тебе смел отказать? Приехали.
всех поздравляю. Покет, поздравляю. Тебя отдельно, персонально. Все. На сегодня хватит.